Всем привет! С вами, как всегда, Ольга. Ну что, девочки, просыпаемся, попьем кофейку. Кофе у меня без сахара, 1 чайная ложка кофе и все. Кстати, вначале я не могла его пить без сахара, да, мне казалось, что горько, вот. А сейчас привыкла, и мне кажется, достаточно вкусно, так приятненько. Так что всем доброе утро. Просыпаемся, девочки, просыпаемся, мальчики. Каждое утро у меня, девочки, начинается с весов. И это обязательно. И знаете, это уже у меня в течение, наверное, 30 лет. 30 лет, ну, может быть, чуть-чуть поменьше. Каждое утро. Весы только появились тогда вот в 90-х. Таких были специальные, ну, не специальные, просто были такие палаточки. Вот, и я приобрела тогда весы. Но это не эти весы, это другие весы. Уже потом купились, вот. И несколько весов за все время. Ну, здесь, понятно, 30 лет измерять свой вес. Но я не такая смелая, как Нина из «Пиратской жизни». Она показывает свой вес и на обсуждение всей страны, всего мира. Нет, я не такая смелая. Я просто хотела сказать, что каждое мое утро начинается с весов. И, соответственно, настроение каждое утро либо сразу улучшается, либо ухудшается. Кстати, так выглядят мои первые весы, которые я купила 30 лет назад. Ну, девочки, вон уже видно у них краешек, вот здесь вот загнутый. Они уже, ну, вы знаете, краешек загнут, но сказать, что они сломаны, они не сломаны. Они просто показывают вес на 2 килограмма больше других весов. Но, в принципе, они механические. Я их считаю, если честно, наверное, самыми правильными. Вот так. Так, ну что, время обеда подходит. Сейчас приготовим обед. Самый легкий обед, какой может быть. Покупаю вот иногда редко такие пакетики на бумаге для жарки, нежное филе по-итальянски. Ну, они, короче, бывают разные по-итальянски, всякие-всякие, и не по-итальянски. Без масла, без всего кладем грудку в пакетик и на сковородку жарим. Быстро, прекрасно, вкусно и без всяких затей. Это, конечно, не реклама, это просто я рассказываю, какой обед буду готовить сегодня я. Куриное филе, грудку я 1000 раз уже вам рассказывала, что я грудки специально не покупаю. Я покупаю курицу и ее разделываю, отрезаю крылышки на какое-то блюдо, ножки на какое-то, бедра, остов на суп. А это либо для салата, либо вот сейчас вот пожарю в этих конвертиках, либо для отбивных, либо и у меня есть, я тоже делала крутышки видео, еще у меня есть видео, как я делала куриные котлеты из грудок. Ну, в общем, куриная грудка всегда есть куриная грудка. Разделываю курицу, куриные грудки замораживаю, все остальное. И потом достаю по мере необходимости. Потому что это очень экономно в цене. Курица, я уже говорила, у нас стоит сейчас килограмм 179,99. Получается грудка за 180 рублей. Это достаточно дешево. Ну все, трудоемкую самую работу я выполнила, грудки поместила в пакетики, пакетики поместила в сковороду, очень устала, и теперь остается еще включить газ и их пожарить с одной и с другой стороны. Девочки, легче и проще не бывает вкусного, интересного обеда. Ну, вы, я думаю, все это знаете сами. На гарнир сейчас, наверное, отварю рис. Вот, ну, да, не ну, а прям точно на гарнир отварю рис. Стал я варить рис, девочки, и забыл показать вам. В общем, все у меня уже постыло. Макароны сварила и вот грудка. Но грудка выглядит, конечно, я уже говорила, готовится легко. И, конечно, выглядит, ну, что говорить, забалденно. И очень вкусно. Какова красота, да?
Так, ну что, я еще успела сегодня сходить в магазин. Притащила вот такой огромный пакетище всего-всего. Кстати, что самое интересное, я уже сегодня говорила, что на обед хотела сварить рис, да? Но я несколько раз говорила, все мы девушки, женщины, хотим что-то сделать, и в самый последний момент узнаем, что у нас нету риса. Вот. И поэтому я вам уже показала, я сварила что? Сварила макароны. И пошла я за рисом. Но вместо риса, девочки и мальчики, я купила вот такой огромный пакет. Сама не знаю, что-то уже скупала, все скупала. Была в магазине, как Юлечка говорит, которому нас всех притягивает. Так, купила помидоры. Что-то захотелось вот просто помидоры. Не салатом, огоньком, а просто разрезать, помыть помидорчик и вот так вот с грудкой, с сольцей скушать. Вот просто по-простецки, как будто он такой летний. Но он, конечно, не летний. Но все равно, я думаю, что если охота, желание есть, то нужно обязательно купить. Ну, купила майонезик. Что-то захотелось, вот по акции увидела. По 24 рубля сырки. Люблю такие творожные сырки. 2 штучки взяла, чаек попить, думаю. Ну, там что я еще купила? Грибы, шампиньоны, хлеб купила. Что-то мне особо вытаскивать все неохота. Все это, все как у всех. Хлеб белый. Ну, знаете, гвоздь программы, я купила пломбир. Коробка из кореновки, ванильный пломбир, 1 килограмм, девочки, мальчики, но это сказка, пломбир, это, конечно, не реклама, это просто пломбир, это просто объедение. У меня, кстати, от Нового года, ну, как обычно, мы все скупаем горошек, кукурузу, фасоль, да, все поставим в холодильник, и я купила баночку ананасов. Тоже была по акции, но я сейчас не помню, сколько стоит. Ну, короче, у меня эта баночка ананасов стоит. И я никуда ее не использовала, не стала делать никакие ананасовые салаты с курицей. Ну, короче, не захотела и не сделала. И руки не дошли, не знаю, как правильно сказать. Но, в общем, короче, сейчас я пошла в магазин, увидела этот огромный килограммовый пломбир. У меня загорелись глаза, я сразу мужу говорю, ну, купим, давай его, ну, давай его купим. Он говорит, Оля, покупай себе пломбир. Купила, короче, я себе вот этот килограммовый пломбир. Ну, конечно, я не все, не сразу килограмм съем. Вот, и сейчас нарежу туда ананасы в креманочке. У меня, кстати, есть красивые креманочки, сейчас я вам покажу. Вот, сейчас я вам покажу. Вот такая забалденная, красивая креманка. Я специально покупала. И сейчас я сюда отрежу кусочек пломбира и украшу все это дело ананасами. Сяду в кресло и буду наслаждаться. Есть пломбир с ананасами и смотреть какое-нибудь кино. Так, ну на этом я такое видео небольшое, коротенькое свое заканчиваю. Макароны с грудкой приготовили, в магазин сходили, поговорили, кофе попили. Всем пока, до встречи. С вами, как всегда, ваша Ольга.